Поговорим о жизни и смерти. Пока мы живы, можно все исправить. Кроме того, и черная полоса бывает взлетной. Мы все спешим, не успеваем. Недолюбив, стараемся забыть. И все на завтра оставляем. А завтра может и не быть. Одних стираешь, словно мел с доски, других с трудом из сердца вырываешь, и без одних ты счастливо живешь, а без других никак не выживаешь. Одни уходят, не оставив след, других следы прибой времен стирает, а кто-то оставляет шрам в душе, а кто-то саму душу забирает. Так не хватает в этом мире доброты, так не хватает всем нам чуткости, внимания, заботы, ласки и душевной теплоты, да человеческого, просто понимания. А мы идем по жизни слепо напролом, и многих на своем пути не замечаем. Потом оглянемся, опомнимся потом, боль испытав свою, чужую понимаем. Поговори со мной, пока я жив. Пока я здесь, возьми меня за руку. Не слушай пульс, а просто подержи. Не обрекай на отчуждение муку. Не убегай, чтоб плакать по углам, чтоб быть над ванной, отвернув все краны. И так не легче. Я бы плакал сам, но слезы только растравляют раны. Пока ты плачешь, я лежу один в стерильной и прилизанной постели. Не беспокойся, действует морфин. Но знаешь, часто боль живет не в теле. Я вижу все. Я чувствую твой страх в словах, глазах, в улыбке напряженной. Но ты мне врешь. Нам угрожает крах. Я как чужой тебе, как прокаженный. Ты избегаешь правды, как огня. Я так измучен сладкими речами. Ты полагаешь, что ущадишь меня. Ты, дверь захлопнув, шепчешься с врачами. Но разве правда признак нелюбви? Ведь я не выношу ни лжи, ни лести. Боишься? Говори, кричи, реви. И я боюсь. Давай бояться вместе. Во сне я видел смерть. В который раз она сказала: приготовься, скоро. Но я твердил: попозже. Не сейчас, придешь за мною после разговора. Пойми, мне очень страшно уходить, пока я эту стену не разрушу. Прошу тебя, не разучись любить. Пусть боль тебе дотла не выжжет душу. Хочу, чтобы утром после похорон ты, как всегда, умылась, причесалась, чтоб ты не отключала телефон, чтоб знала, для чего ты здесь осталась, чтоб без меня сумела жить потом нормальной жизнью, а не бывшей драмой, чтоб у тебя был муж, уютный дом, ты станешь замечательной мамой. И не терзайся, будто предаешь все то, что в нашем общем прошлом было. Мечтала я счастье дать тебе. Ну что ж, мне просто этой жизни не хватило. Когда я грань миров перешагну и поражусь, как тот иной прекрасен, я в нем останусь. Ждать тебя одну, живи. И очень долго ждать согласен. Он, спрятав крылья под одеждой, забыл, что раньше был другим. И след, оставленный надеждой, он потерял. Теперь один. Без света перья потемнели и стали черными, как ночь, а люди мимо проходили, никто уже не мог помочь. В его глазах увидеть можно лишь отражение пустоты, но оторваться невозможно, падение в пропасть, с высоты. Ему не нужно приглашение, он знает всех по именам, одно его прикосновение приносит смерть и здесь, и там. Он вовсе не убийца, нет, как каждый смертный полагает. Кого во тьму, кого на свет, он души просто направляет. Он в прошлом все чувства оставив, солгать не сумеет, поверьте. И черные крылья расправив, взял имя себе «Ангел смерти». Как тяжело терять друзей, как тяжело, когда уходят навек, не закрывая дверь, кто дорог был в любой погоде. Как тяжело не находить в толпе таких давно знакомых, как тяжело терять друзей и не найти таких же новых. Как тяжело кидать в огонь свои душевные порывы, лететь и клясться над землей, как будто все еще здесь живы.
как тяжело терять друзей, витая в мире, словно пепел, и может встретиться суметь не здесь, а на другой планете. Что думаем мы о смерти? Что это будет не с нами? Мы землю шагами вертим и держим ее руками. Мы спим, обнимаем ветер, мы часто бываем в небе, мы дышим, у нас есть дети и масло на черном хлебе. Мы знаем, что будет лучше, мы искренне строим планы, мы ищем родные души и кормим кота сметаной. Мы шутим, целуем в губы и любим, порой до дрожи. Мы губим чужие судьбы, поскольку своя дороже. Клянемся, но забываем, и старимся понемногу. Под солнцем вперед шагаем, за смертью шагаем в ногу. То ямы, а то ухабы, дороги да повороты. За счастьем плывет корабль в неведомые широты. Что думаем мы о смерти? Что это всего лишь пепел? Пусть нам помогает случай, покуда цела струна. Что мы говорим о смерти? Никто еще не ответил. Наверное, это скучно, как мертвая тишина. Как гонка от рождения до тризны, движением нам Богом данной жизни. Бог старт дает, а финиш, как кому всей жизни повезет, мы все когда-то к финишу придем, хотя стараемся поменьше вспоминать о нем. Но без сомнения понятно, что путь только вперед и невозможно повернуть обратно. Сейчас мы, к сожалению, на той меже, на том последнем рубеже, где финиш видится уже. Но в гонке жизни победит не тот, кто всех опередит, а победитель будет тот, кто позже к финишу придет и, значит, дольше проживет. Задумываются о смысле жизни, наконец, лишь те, кто чувствует, что приближается ее конец. О смысле жизни люди мало знают, и все по-разному его определяют. Обычно просто так живут, и без ответа умирают. Я свой ответ хочу вам предложить. Поверьте, весь смысл жизни в том и состоит, чтобы не умирать и после смерти. А это значит, что такое в жизни нужно что-нибудь создать, что будет и потом о вас напоминать. Недаром говорят, что детей нужно воспитать, какие-то труды издать, деревья посадить, построить дом. Что-то из этого и гарантирует, что будут помнить вас потом. Я не имею здесь в виду родных или друзей, они-то точно будут помнить об ушедших до самой гибели своей. Пока мы живы, можно все исправить, все осознать, раскаяться, простить, врагам не мстить, любимым не лукавить, друзей, что оттолкнули, возвратить. Пока мы живы, можно оглянуться, увидеть путь, с которого сошли, от страшных снов очнувшись, оттолкнуться, от пропасти, к которой подошли. Пока мы живы, многие ли сумели остановить любимых, что ушли? Мы их простить при жизни не успели, а попросить прощения не смогли. В будущем стихами и прозой мы будем говорить о наших чувствах, счастье, успехе и о много-многом другом. Всего хорошего вам и вашим близким. До новых встреч!